Установлена система ЧПУ фирмы Станок серии 0 ТФ плюс серия. Подключена опция двухконтурного управления, позволяет одновременно управлять левым и правым суппортом. Окно левого суппорта, окно правого суппорта полностью независимы. Также мы реализовали ручное управление станком. В режиме джог можно выбрать заданную координату. У нас реализована оборотная подача и постоянная скорость резания. Это нагрузка на главный привод. На станке может работать как станочник-универсал, так и программист, вкладывая GM-коды.
Дальний Восток, город Хабаровск, предприятию Дальэнергомаш. Заказывайте станки у первой станкостроительной компании. Звоните нам.